По просьбам подписчиков Академии публикуем интервью Дайлис Радке со своей мамой Эдной. Кто не знает, у Дайлис 7 детей, ей 60 лет, но выглядит она намного моложе. При этом не менее интересна ее мама. Эдне 92 года, посещает фитнес-зал, подвижна, ничем не болеет. В общем, есть чему поучиться. Итак, не теряя времени, смотрим. Если бы это был твой последний день на Земле, как бы ты хотела его провести? Я говорю, что у меня каждый день все хорошо. Я действительно поступаю так, как считаю нужным. У меня каждый день все хорошо получается. Какие жизненные уроки ты извлекла из того, что стала родителем? Жизнь преподносит сюрпризы, которых ты ожидаешь, когда думаешь, что знаешь своего ребенка, он удивит тебя, развернувшись на 360 градусов. Не думай, что ты знаешь своих детей или кого-то еще, потому что на самом деле ты их не знаешь. Я никогда не бываю слишком взрослой, чтобы учиться. Какой совет, который ты получила, остался с тобой на протяжении многих лет? Ты не знаешь, что принесет тебе этот день. В этот день ты должна сделать все, что в твоих силах. Это именно то, что я должна была сделать. И думаю, большинство людей так и поступают. Все может обернуться не лучшим образом. Возможно, это не то, чего бы ты хотела или ожидала. Но именно с этим тебе придется столкнуться в этот день. Был ли у тебя когда-нибудь наставник или кто-то, кто оказывал значительное влияние на твою жизнь? И чему же самому важному они тебя научили? Это мои родственники со стороны мужа, которых я так сильно любила. Когда я наблюдала за ними с их детьми и внуками, они воспитывали их с любовью. Это не было ни шлепками, ни криками, ни требованиями, просто они были так добры к своим детям. На самом деле дети вели себя хорошо, потому что не хотели разочаровывать своих родителей. И я думаю, что это другой взгляд на дисциплину. Как ты думаешь, в чем секрет длительных отношений? Осознай, что тебе нужно постоянно поддерживать их, не принимай это как должное. И это должно быть главным в твоей жизни. Я имею в виду, что твоя цель должна быть превыше всего остального. Да, это отношения с твоим мужем. Ты должна удовлетворять его потребности, понимаешь, на всех уровнях. И очень часто тебе приходится откладывать на потом то, что ты хотела бы сделать или что-то еще. И они должны отвечать взаимностью. Они должны сделать то же самое для тебя. Мне часто задают вопрос. Я думаю, люди были бы удивлены, узнав, какая у тебя диета. Люди хотят знать, как тебе удается оставаться такой стройной. Что ты ешь каждый день? Ты же не вегетарианка. Нет. Ты ешь все, что угодно. Ты готовишь 99% своих блюд. Ты очень редко ешь вне дома. Так что ты готовишь себе сама. Я сама готовлю себе еду. Я честна и говорю людям, что, очевидно, она очень мало ест. Мне этого вполне достаточно. Ты это знаешь, и ты была такой уже много лет. У тебя просто нет большого аппетита. Да, с возрастом у меня совсем пропадает аппетит. Так что еда для тебя — это лекарство. Это лекарство. Правильно. Я не гурман. На самом деле я не получаю удовольствия от еды. Я ем, чтобы жить, а не живу, чтобы есть. Я очень неприхотлива в еде и большую часть готовлю сама, например, курицу, овощи, салаты и тому подобное. Это не значит, что я недостаточно ем. Но я, очевидно, ем достаточно, чтобы поддерживать себя в форме. Я люблю пироги и мороженое. Да, это мои запретные удовольствия. Я обожаю шоколад. Когда я планирую свой ужин, я думаю, тебе нужно есть больше белка. Мне действительно повезло, я так счастлива, что у меня действительно не было никаких серьезных проблем, которые были бы для меня столь же болезненными, как любые внутренние проблемы, с которыми я сталкивалась. Я не принимаю никаких лекарств. Как часто ты обращаешься к врачу? Иногда, может быть, раз в год, и это, скорее всего, из-за какой-нибудь ерунды вроде сыпи. Ты принимаешь пищевые добавки? Я действительно принимаю пищевые добавки. Железо, мультивитамины, витамин Е, который я принимаю каждое утро. Я знаю, что тебе трудно есть достаточное количество пищи, но есть ли что-то, что тебе нравится, на чем ты особенно стараешься сосредоточиться? Я знаю, что мне нужны белки. Я стараюсь сосредоточиться на этом, а потом я стараюсь принимать протеин, когда только могу. Как твоя вера вдохновила тебя? Я верю в высшую силу, которая помогает мне жить в соответствии с тем, во что я верю. А это, по сути, золотые правила. Верь Богу, будь добра к другим людям и люби их, и ты надеешься, что ты делала все возможное на протяжении всей своей жизни. Когда ты стала старше, произошли ли какие-либо изменения в отношении к тебе людей, которые тебя разочаровывают? По мере того, как я становлюсь старше, я понимаю, что люди становятся добрее и мягче.
Им нравится разговаривать с тобой, потому что они понимают, что могут получить от тебя какую-то информацию, и они ценят это. Это то, с чем им еще не приходилось сталкиваться, и они хотят знать, что ты сделала и как ты это сделала. Я могу рассказать тебе обо всех ошибках, которые я совершила. По мере того, как я становлюсь старше, люди начинают относиться ко мне лучше. Это правда. Есть ли у тебя хоть одна ошибка, которая засела у тебя в голове и из-за которой ты думаешь: «Боже, если бы я могла вернуться назад и изменить хоть что-то»? Да, я буду меньше занята повседневными делами и провожу больше времени просто сидя и слушая своих детей. И это действительно важная вещь — слушать, а не говорить. Ты узнаешь больше, когда будешь слушать, чем когда будешь говорить. Ты всегда увлекалась здоровьем и фитнесом. Я всегда была активной, и не потому, что думала о том, что мне нужно быть активной. Просто мое тело говорит мне, что я несчастна, когда просто сижу и веду себя как овощ. Ты чувствуешь себя лучше? Да, я регулярно хожу в спортзал. Я действительно считаю, что это помогает мне морально. Я не всегда хочу ходить в спортзал, но после того, как я это сделаю, я чувствую себя намного лучше, чем если бы я не занималась дома. Когда я прихожу домой, мой разум активен, и с этого момента мой день продолжается. У тебя потрясающая осанка. Судя по тому, как ты стоишь, ты не сутулишься, как стареющий человек. Время от времени я действительно думаю: убедись, что ты стоишь прямо, потому что я вижу так много людей, даже не стариков, а молодых людей, и они ходят, откинув плечи назад. И это заставляет их выглядеть намного старше. Когда люди спрашивают, как ты себя чувствуешь в свои 92 года, меня это не беспокоит, но я только что сказала то же самое. Сегодня я чувствую то же самое, что и 30 или 20 лет назад. Или заметьте, когда я смотрю на свои фотографии, я понимаю, что вижу, как прогрессирует возраст. ты знаешь, что, наверное, можешь сосчитать по пальцам, сколько лет тебе осталось жить. Я только что взяла свой паспорт, новый паспорт, потому что я планирую остаться здесь. Так и будет. Да, Ты могла бы прожить и 110 лет. я бы смогла, это точно. У тебя где-нибудь болит тело? У меня болят колени, когда я делаю определенные вещи, но не настолько сильно, чтобы это мешало мне их делать. Мои большие пальцы, мне труднее открывать бутылки, банки и тому подобное. Но это не мешает мне это делать. Итак, мама, чего ты ждешь с нетерпением каждое утро, когда встаешь? У меня все отлично. Сегодня отличный день. Ты когда-нибудь проходила заместительную гормональную терапию? Я никогда не проходила заместительную гормональную терапию. Как ты справлялась со стрессом в прошлом или как ты справляешься со стрессом сейчас? Я не думаю, что думала об этом, когда проходила через это. Я просто сделала то, что должна была сделать в тот конкретный момент или час. И есть некоторые вещи, которые находятся вне вашего контроля. Как вам удается все время оставаться позитивной? Негативный настрой никому не поможет ни в какой ситуации. Если у тебя хорошие отношения, то независимо от того, о чем мы думаем, это позитивно. Если у тебя плохое отношение, это негативно. Есть ли у тебя желание на 92-й день рождения? Если ты спросишь меня, есть ли какие-то материальные блага, которых мне не хватает, то я отвечу, что нет. Если бы ты могла дожить до определенного возраста, до какого возраста ты бы хотела дожить? Я хочу жить вечно. А что вы думаете о 92-летней Эдне? Не стесняйтесь оставить комментарии.